Я Алим Шерзамонов, председатель исполкома форума свободомыслящих Таджикистана. Дамы и господа, основным составляющим институтов демократии, я бы сказал, главным условием существования государства, основанного на воле и изъявлении народа, являются институты гражданского общества. А эти институты создают и развивают свободные граждане, но униженные, лишенные чувства собственного достоинства, всевозможными запретами житель страны не может считаться гражданином. Имея большой опыт участия не только в качестве избирателя, но и кандидата в парламент на выборах в стране, не понаслышке знаю, каково это без существования сильного гражданского общества, свободных средств массовой информации и независимых судов довести свою позицию до избирателя, чтобы заручиться его поддержкой, а затем, получив голоса, суметь отстоять их. В Таджикистане институт выборов и референдумов полностью дискредитирован. На последнем референдуме по изменениям в Конституцию молодых людей до 30 лет лишили возможности быть избранными в парламент страны. Вместе с тем, как тут говорили, снизился возрастной ценз для президента. Парламентарии не подумали, как может кандидат в президенты до 30 лет набраться опыта, не будучи выбранным в законодательный или в какой-нибудь представительный орган государственной власти. Судимость и проживание за пределами страны еще один ценз на выборах в Таджикистан, который практически лишает миллионы граждан Таджикистана быть избранными в парламент или стать кандидатами в президенты Республики Таджикистан. Я, пожалуй, воздержусь сегодня от рекомендаций по улучшению ситуации по правам человека в Таджикистане, так как считаю это бессмысленным. Мы убеждены, что пока по Таджикистану международным сообществом, в том числе ЕС, не будет принят список наподобие списка Магнитского, таджикская власть не примет конкретных шагов по соблюдению прав человека. Мы требуем от таджикского правительства освобождения всех политзаключенных, поскольку нельзя говорить о выборах и других правах, когда в стране есть политзаключенные. Благодарю вас.